Вітаю, з вами програма Фабрика Ідеї. Сьогодні спеціально до Дня винахідника та раціоналізатора. Ми запросили у гості, експертку з інтелектуальної власності, аби поговорити про проблеми у цій галузі та новації. Отож, вітаю, пані Наталю, в нашій студії, ви вже гостя, вже відома гостя. От, і перше питання. Винахідник та раціоналізатор у такій зв'язці прив'язці завжди. Сьогодні раціоналізатор він є, він актуальний? чи це... еще из его уже нет. Понятие рационализатор – это пережитки еще постсоветского пространства. У Некоторых... поле здесь вызначено? Да, у нас есть понятие рационализаторского предложения в Гражданском кодексе Украины, но, как показывает практика, мы с такими проблемами уже с такими понятиями в практике не сталкиваемся в нашей юридической. То есть мы больше работаем сейчас с изобретениями, полезными моделями, с ноу-хау. Ну, кстати, рационализаторское предложение мы рассматриваем через призму ноу-хау. Это понятие также у нас не указано официально в гражданском кодексе, мы его подвязываем под понятие коммерческая тайна, но упоминается данное понятие ноу-хау у нас в законе про инвестиционную деятельность Украины и в законе про налог на прибыль предприятий. В этих законах упоминается понятие ноу-хау. Поэтому... То есть сегодня ноу-хау хочет заменить то, что раньше называлось рационализаторство, так? Так. Уже на законодательном уровне это уже принято? Нет, закона про ноу-хау у нас, к сожалению, нет. И ноу-хау в переводе с английского обозначает «знаю как». На сегодняшний день ноу-хау не требует прохождения обязательной экспертизы в Институте промышленной собственности, поэтому на ноу-хау мы не получаем охранный документ, патент. Данные ноу-хау, интересные технические предложения, коммерческие предложения, могут использоваться собственниками бизнеса у себя на предприятии, либо э, точно так же они могут проводить с ними сделки по отчуждению, э, передачу прав пользования пользование, э, дарениям, то есть любые сделки с объектами права собственности, угу. как Якщо... с таковыми, как и с другими, которые имеют официальную охрану в виде патента. Если говорить про вынахидничество, такие уже а, высшие пилотажный Так, то як у нас сьогодні на рівні науково-дослідних інститутів, вищих навчальних закладів. Тобто багато говорять про те, що тут ціла купа великих проблем, які ніяк не можуть розібрати. Якісь є вже перші кроки? Так, да, найперший шаг – це закон о вищу образованні, который вот буквально недавно вступив у нас в силу. В даному законі, в розділі 11 непосредственно уже указано, что вузы могут самостоятельно оформлять охранные документы на результаты научно-исследовательских работ, исследовательско-конструкторских работ, проводимых у них в институте за счет бюджетных государственных средств. На мой взгляд, это достаточно большой прорыв, но до сих пор не Я разрешен. Я если говорить про проблемы, какие вы решили? но проблема, проблема, самая главная у нас и осталась нерешенной, это имеется в виду, откуда нам брать финансирование на оформление охранных документов, на результаты э, научно-исследовательских работ mm -hmm. и исследовательско-конструкторских работ. было выше, было что-то сделать, uh, но деньги не предбачено, Все-таки иногда деньги государством выделялись и выделяются на проведение каких-либо научно-исследовательских работ. Но э, не всегда результатом проведения таких работ бывает появление чего-то нового. То есть, мы не можем предвидеть, появится, э, будет это это изобретение, либо полезная модель, либо это уже давным-давно что-то известное. Если что-то новое появляется, то не всегда хватает возможностей и средств в научно-исследовательском заведении оформить соответствующую охрану на результаты этих работ. И этот вопрос, он как бы и на сегодняшний день остался несколько завишен, потому что все равно вопрос с финансированием остается открытым для вузов. Но ведь о новом законе. По закону, да, все вузы у нас у нас имеют такие возможности получать такое финансирование. Но на практике, к сожалению, все совсем по-другому. То я хочу работать. Также, потребует... же я хочу вернуться к этому закону, потому что согласно норм нового закона, высшие учебные заведения, научно-исследовательские заведения имеют возможность организовывать самостоятельно юридические лица за свой счет. Опять же таки, пока неизвестно, как это будет на практике, но на мой взгляд, было бы правильным вообще предложить отдельный законопроект о создании венчурных предприятий и венчурных фондов при высших учебных заведениях и научно-исследовательских заведениях. Таким образом, такие вузы смогли бы привлекать частные инвестиции в эту отрасль и доводить результаты научно-исследовательских работ, которые проводились за счет государственных средств, до стадии коммерциализации, стадии внедрения непосредственно таких интересных разработок. Потому что, к сожалению, на сегодняшний день вузы проводят работы, но останавливаются на этапе, когда нужно непосредственно ту или иную технологию довести до стадии коммерциализации. У них просто для этого не хватает средств, не хватает определенных знаний. У нас все-таки много говорят, уже на сегодня те разработки, они, мы ведь стали руки на одни, говорят, на 4, на 5, на 20 сроки. Все-таки у нас есть, так У нас есть мухау? очень большой потенциал. У нас в каждом вузе, в какой бы мы сейчас не обратились, в каком бы научно-исследовательском учреждении мы сейчас бы не были, у нас огромный потенциал для работы. То есть у нас очень много различных, очень интересных научно-исследовательских разработок, аналогов которых, наверное, нет в мире. Просто мы, естественно, не все они знаем, не во всех мы имеем возможность узнать, потому что э, сведения о них, естественно, не разглашаются. Э, и у вузов, опять же-таки, вернемся к тому вопросу, о котором мы говорили, нет возможности оформлять правильно охранные документы на результаты своей деятельности, не только правильно, а финансово нет такой возможности. А, кстати, если Поэтому... говорить пока нет, например, они не могут оформить охранные документы. Чи тут досить чи є проблема промислового шпіонажу наукового шпіонажу? Да, так така дійсно така проблема существує і? И... то есть через такую недосконалость, так, законодательство? Ну, мы можем, это и такая несовершенность, то есть про законодательство мы в этом сейчас об этом говорить не будем, потому что в целом законодательная база у нас более или менее совершенна. Вопрос в другом, она не совсем всегда работает. А промышленный шпионаж у нас никто не отменял. И в вузах практически в любую лабораторию можно спокойно зайти, посмотреть, увидеть, поговорить. Ну, грамотный человек, он всегда поймет, о чем идет речь, особенно тот или иной инженер в той или иной области, то есть это несложно. Поэтому, естественно, я всех призываю все-таки оформлять охранные документы на результаты их научно-исследовательского труда и проведения научно-исследовательских конструкторских работ, и на любую вообще инженерную деятельность, потому что действительно, когда вы имеете охранный документ, это является уже основанием защитить вашу интеллектуальную собственность. Наталю, і ще таке питання: як зробити так, щоб, наприклад, у молоді досить багато, якщо ще за радянських часів, так майже кожен студент, особливо технічного вишу, він випускався вже з якимсь то новаторським рішенням, у його дипломі було. І сьогодні так само все це відбувається. Як на сьогодні ось ці? студенческие работы перетворить в якийсь то экономичный результат на виробництво до виробництва. что? такие такая возможность? Конечно, механизм? такая такая возможность есть и опять же таки уже в соответствии с новым законом мы хотели бы предложить такую практику попробовать создать на примере одного из высших учебных заведений юридическое лицо, благодаря которому мы будем иметь возможность дофинансировать такие венчурный работы фонд. своего фонд. рода венчурный фонд. Но я не могу употреблять данное понятие, потому что в законодательстве Украины понятие венчурного фонда, понятие венчурного предприятия просто отсутствует. Поэтому пока будем говорить юридическое лицо, которое способно помочь довести результаты научно-исследовательского труда до стадии внедрения, коммерциализации. То, -то есть да, да, это те, в Америке, в многих странах? Да, такой механизм есть в Российской Федерации, такой механизм есть в США, уже достаточно давно работает в Японии, в том же Китае. То есть эта схема уже отработана в других государствах, налажена и активна. Что потребно для этого? Какие первые шаги должны быть? И от кого? Первый, первый шаг уже сделан. Второй шаг, на мой взгляд, необходимо еще нашему Верховной Раде принять закон о правовом режиме служебных объектов права интеллектуальной собственности, созданных за счет государственных средств, в котором будут четко распределяться права изобретателя собственности и права собственности непосредственно юридического лица, используя возможности которого был создан данный интеллектуальный продукт. Также Следующим этапом необходимо принять законы о венчурном предприятии, создании венчурных фондов, их, да, об их работе. И самый главный закон, на мой взгляд, это должен быть о гарантиях инвестиций, да, государственной гарантии инвестиций, которые заходят в Украину на непосредственно такую серьезную отрасль, как интеллектуальная собственность, то есть коммерциализация интеллектуальной собственности. Эти инвестиции являются достаточно рискованными, они во всем мире признаются рискованными, но тем не менее они являются тоже очень прибыльными. Поэтому Анализивала ситуацию, чи есть такие бизнес у нас у середине Украины, рынку, который готов стать венчурным капиталом своего рода? Я думаю, что если мы лично не анализировали этот вопрос, но я уверена, что мы найдем. Ініціативну групу, яка буде з удовольствиями тим вопросом займатися Создадим, Я би так сказала. Дякую, Наталі. Дякую. У нас на жаль час вичерпаний. Дякую за таку позитивну перспективу. А ми далі продовжуємо програму. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про проблеми винахідництва та раціоналізаторства. Далі дивіться.